Друзья и подписчики канала всем привет! Сегодня приїхав на таке вот место. Тут поселення было раньше. Така вот территорійка тут все между цим и цим. Только недавно зарали, трава всегда стояла. Потом ще тут трохи похожу. Такая вот місцинка. Глини тут по київській Руси трошки пораскакую. Така вот местность, там буду ходить сегодня. Оце я все пройду. те одне пройду. Отак, оце я все пройду. Які будуть находки, буду вам усе показувати. Оце, оце місце оце місце пройду, а там за отими деревами у мене ще травичка є. Ще туди заскочу, побачу які будуть тут находки. Все, по ходу буду вам показувати, що буде мені попадатися тут. такая вот месинка ну что а мы уже с такой ямки Да вот такую вот первую находочку сейчас потом дивиться, что у нас за находочка такая копеечка 49 -го года одна копеечка 1949 -го года Ну шо, шукаем дальше. Там вниз такой вот ямочки, да вот такую вот находочку. Сейчас будем дивыться, что вон за монеточка такая. что непонятно. я и про получше покажу, что он за монетка такая. Такую вот монеточку выдала, две копеечки капуста, походу, все копрует, все веночек идет, да, Тут целый не сильно терпи не хочет. Такая вот монеточка, две копеечки. Орел, и вот 1811. Такая вот монеточка. Заревочки такие вот. И МПС походу. Ну что, шукаем дальше. А мне с такой вот ямки. Дала такую вот находочку, еще и хрущ рядышком. Сейчас будем дивиться, что она за находочка такая. Канинка вот находочка. Ну, шо, шукаем дальше. Так, друзья, проехали на такую вот травычку. Там у нас уже ставочек. надо нас это Такая вот травычка. Я тут был в том году. Царкири советов приподнимал. Ну а сейчас мы уже такой вот ямочки. Да вот такую вот монеточку. Сейчас будем дивиться, что он за монеточкой. Десять копеечек. Пятьдесят. Третьего года, в пятьдесят седьмом. Так а вот монеточка. Ну что? шукаем дальше. У них такой вот ямки. Да вот такой вот находочка. Сейчас будем делать, что он за находочка такая. Пугочка то накладочка на пугочку. Что-то не понятно Не, походу пугочка, ушка оно ну, отломано пуговочка такая была. Такая вот находочка. Ну что, шукаем дальше. там вниз не такой вот ямочки. Да вот такую вот находочку. Сейчас будем думать, что вон за монеточкой. 5 копеечек, 46-й год. Такая вот монеточка. все шукаем дальше. А мне с такой вот ямочки дала вот такую вот монеточку сейчас будем дивиться, что оно за монеточка такая. И копеечки, похоже, да. не давай Да. Сейчас я на и про получше покажу, что за монетка. карточку выдала 2 копеечки 1898 год СПП такая вот монеточка ножки конечно взяла, но сухачи такие боты и орла выйдет надпись всего Жить. Да вот такую вот монеточку. Сейчас будем думать, что вон эта монеточка такая. Печка, похоже. Ранний советик. Такая вот монеточка. Трошки взяла, никуда не выйдет. Ну что, шукаем дальше. Такой ямочку Да вот все замальки выкинул кусочек. Все трохи замальки выкинул. Да вот такую вот находочку. Походу колокольчик железный. Такая вот находочка. А мне с такой вот ямочки. Дало такую вот находочку. Сейчас будем дивиться, что у нас за находочка такая цікава. Такая вот находка. Походу от часов. Крепление. Очищаю что-то такого. Непонятного. Я думаю, что от часов вот. Находочка. Ну что, шукаем дальше. А мне с такой вот ямочки. даже хрущ ползает ямочки. Да вот такой вот монеточка. Все у нас Сейчас будем делиться, что у за монеточка такая. Походу 20 копеечный щитовычок. Да, 20 копеечек, 33 год. Такая вот находочка. Ну что, шукаем дальше. А мы не с такой вот ямочки. Ну, в груди целая жить монетка. Да, все. Выглядает только трохи. Да вот такую вот монеточку. Сейчас будем дивиться, что она за монеточка. 20 копеечек. И опять 33 год. Да, интересно. Такая вот монеточка. Хоть сохранчик пободрее. Хорошо ну, шукаем дальше. Там у них такой вот ямочки. Да вот такую вот находочку. Сейчас будем Думать, что у нас за находочка. Походу железный царский замочек. Такие вот ну что, шукаем дальше. А мы не такой вот ямочки. Не маленькая, еле докопался. А же тут от это было. Вот она, конечно, не маленькая. Сантиметров где-то 35. Такая вот ямочка немаленькая. Землі ски повикидывал. Дало вот таку вот находочку. Сейчас будем дивиться, что воно за находочка. Значок. Что и по золоте колись? Мужик с винтовкой что там? Я його протру і получше покажу, що воно за значок такий. Такого от, замечательного значка дало. Отлічник РКК. Такі от находочки. По золоті був. Да. Мужик нарисований. вот значок. Жалко, конечно, что крепление не мали. Так так находочка бомбезна. Такая вот находочка. Все, ну, шукаем дальше. А мне такой вот ямки тоже не маленькой. Копать за дубовки. Сначала тут копал в всю сторону, а у нас в стороне было вообще глубже. Такая вот ямка, дала такую вот монеточку с вот землю выкидал с кики дала такую монетку сейчас будем смотреть что у нас за монетка такая копеечка походу Я я не протру и получу, покажу, что за монет. Вот монеточку выдала, чуть-чуть подупыта, подуставша. Копеечка Александра Первого. Такая вот монеточка. С одной стороны, а с другой стороны. Все считаю терты Такие вот монетосы еще шукаем дальше а мне с такой вот ямочки Дала вот такую вот находочку сейчас будем девица что он за находочка Входу походу хрестик такие вот хрестик Я його протруй, полиця покажу, що воно за хрестик такий замічательний. Такого от замечательного хрестика видав ще із ушком. Напогнуте, чуть-чуть лопнуте. А він походу в когось в фундаменті лежав, в старій хаті. То, що воно... Куча всяких. То ли раствору того времени, то ли ще чего-то такого. Подобится мента шото на днем. Кір. Хрестичок. -то. то ли глина засохша, то ли непонятно что таке, що й не Такая Така вот находочка. шукаем дальше а мне с такой вот ямочки не маленькой тоже все поглубани тут но землю выкину все остатки дала такую вот монеточка. сейчас будем дивиться что вон за монеточка такая Походу две копеечки 1860 года были Сейчас я их протру и получу, покажу, что за монетка Такую вот монетку выдала Две копеечки 1860 каких-то год Подотставшая, подзачелганная ну ничего, шукаем дальше. Такая вот монетка. С этой стороны орлыка трохи видно. Корона у нас вверху. Орлака все крыло.